Привет, ты смотришь канал «Сделано в гараже». Сегодня мы будем разбирать рулевую рейку на Kia Ceed. Поехали! Вот те самые компоненты, которые мы будем устанавливать на эту рулевую рейку. А вся проблема, знаете, в чем? Всего лишь из-за вот этой втулки, которая чаще всего выходит из строя на подобных рейках. Она ничего особого из себя не представляет, это просто кусок пластика с вырезами в нужных местах. Также в компоненты рулевой рейки входят рулевые тяги и наконечники. Помимо вот этой пластиковой втулки мы еще будем менять передние рычаги и шаровые опоры, так как на сход-развале ему приговорили один из рычагов, якобы он кривой. Ну, мы спорить с этим не стали, поэтому просто поменяем. Вот они рычаги, болты и шаровые опоры. Поехали, погнали, ах, ха-ха-ха-ха. Также нам необходимо открутить стойки стабилизатора с двух сторон. Вот всегда бы так откручивалось. И для полного удобства откручиваем вот этот кронштейн от коробки. 5 болтов. Поддомкратили мотор и коробку. Теперь вынимаем заднюю опору. Сколько в итоге болтов? Обратите внимание, что для замены задней опоры необходимо снимать кронштейн КПП. И вот этот вот самый сложный болт. Теперь мы идем наверх. Перед тем, как откручивать вал от рулевой рейки, необходимо руль и колеса поставить ровно, для того, чтобы потом также ровно обратно все поставить. И не важно, что потом там где-то на сход-развале вам что-то поправят. Изначально руль нужно ровно ставить относительно рейки для нашего любимого шлейфа подушки безопасности. Иначе его можно порвать. Именно. На всякий случай пометим вал относительно рулевой рейки и откручиваем вот этот болт, где желтая краска. Вот таким вот образом фиксируем рулевое колесо. И никуда оно у нас теперь не денется. Приподнимаем монтировкой рулевой вал и тем самым снимаем его с рейки. На всякий случай еще раз сделаем отметины. Теперь мы можем приступить к откручиванию самой рейки. Для этого нам необходимо открутить 4 болта, которыми она держится к подрамнику. 2 здесь и 2 с этой стороны. 17-я башка. Можно было бы, конечно, откручивать их снизу, но снизу не так весело откручивать, как сверху. Сверху всегда веселее. Ну, типа, ты процессом управляешь. С левой стороны все открутили, откручиваем справа. Теперь вытаскиваем все болты. Приподнимаем стабилизатор наверх. Теперь нам необходимо приспустить подрамник, потому что рейка ну никак не выходит. Подрамник опустился и нихуя нам ничего не дает. Тяги надо было откручивать. Их не мне тут, все умеют. Теперь осталось дело за малым, добыть рейку, что делается здесь не так уж-то и просто, как хотелось бы. Нет, конечно, кто это делал по 20-30 раз, наверное, снимает ее уже очень быстро. Да. Наконечник мешает, его убираем. Ну, сразу не открутили.
На некоторых автомобилях рейки снимаются довольно просто и вообще вынимаются со всеми тягами, наконечниками и так далее. Здесь же немножко сложно, поэтому мы сейчас снимем хотя бы один рулевой наконечник и попробуем рейку выдернуть вниз. Вот таким вот образом. Ну да, геморройненько. Ну как же без этого-то? Тихо-тихо, пыльничек. Hyundai, Kia, TRV. Hyundai Kia. Снимаем хомуты с пыльника. И снимаем сам пыльник. Теперь мы можем вам показать, почему мы приговорили эту втулку. Когда вы делаете диагностику подвески, вы шатаете колесо. И, конечно же, можно подумать, что это люфтит рулевая тяга. Но для того, чтобы проверить рулевую тягу, вы можете продавить пыльник пальцем и посмотреть вот этот шарик, люфтит он или нет. Мы, естественно, проверили рулевую тягу, она у нас не люфтит, и стали проверять втулку. И вот теперь смотрим. Видно, что она люфтит. Соответственно, с колесом установленным И под нагрузкой. и под нагрузкой рычаг будет больше, и поэтому на нее нагрузка будет выше, и она будет стучать сильнее, и ощущаться это будет на рулевом колесе. И это будет очень противно. Как вы можете заметить, на этой рулевой тяге нет никаких граней под ключ. Для этого используется вот такая вот приблуда. Мы взяли просто-напросто трубу, сделали в ней отверстие, вварили в нее гайки и вкрутили два болта. Сейчас мы затягиваем эти два болта, которые зацепят рулевую тягу. И наша сварка отвалится. С другой стороны у нас сделано довольно большое отверстие, куда можно установить какую-нибудь монтировку или любую другую железяку. Устанавливаем и начинаем крутить. И все очень просто откручивается. Вообще сюда, конечно, можно вварить какую-нибудь железку и сделать под квадрат, например, 1/2. Вот и все, тяга откручена. То же самое делаем с другой стороны. Теперь одна из самых неприятных работ – это работа с пластиком. Этот пластик довольно хрупкий, и если вот эти вот уши сломаются, то придется просто-напросто покупать новый вот этот вот кожух. Он, соответственно, весь в грязи и весь закис. Поэтому мы отверточкой приподнимаем каждую из 4 защелок и аккуратненько подбиваем кияночкой пластиковый кожух. Приподняли 3 защелки, осталась последняя, 4-я. Сейчас ее приподнимем и снимем этот кожух. Вот он. Видите, какое тут все кисленькое. Надо будет обязательно тут все смазать потом. Теперь можем откручивать регулировочную гайку. Вынимаем пружинку. И теперь вынимаем внутренний упор. Ой, теперь рейка у нас прям вообще летает. Но это не все. Теперь откручиваем вот эту гайку. Ключ на 36. И вынимаем червяка. Теперь вынимаем сам вал рейки. Видно, вот здесь вот отпечаталась такая полоса. Это как раз то самое место, где долбила вот эта вот втулка, у которой люфтец. Кому интересно, вот номер рулевой рейки. Удаляем всю старую смазку. После того, как вы вынете вал, у вас появится доступ к пластиковой втулке, которую нам и надо поменять. Мы не будем церемониться с этой втулкой и просто вышибем ее. Немножко по-варварски, но зато не мучаемся. Можно было сломать отвертками, например. Обязательно старую смазку вымываем. Смазываем внутри корпус рейки, где будет установлена втулка. Сжимаем втулку и устанавливаем ее в свои пазы. Будьте аккуратны с резинками, потому что они могут завернуться. Вот таким вот образом. Если кто не знает, здесь внутри, в корпусе рейки, в самом низу, вон там, да, вон там, устанавливается еще один маленький подшипник, на который опирается вот этот червяк, вот эта вот часть червяка. Обязательно его смазываем литиевой смазкой или какой-либо другой смазкой для подшипников. Устанавливаем вал рейки в корпус. Он тугой, б***ь. Да? Ну, вообще пушка. Выставили вал ровно.
От корпуса до края с каждой стороны у нас получилось 69 мм. Подшипник обязательно нужно набить смазкой, а не просто положить ее сверху. Если вы ее положите просто сверху, то в этом не будет никакого толка, и подшипник быстро выйдет из строя. Поэтому нужно именно набивать смазку в подшипник. Закладываем в корпус рейки смазку. Можно не жалеть. Лишний расползется, да, по рейке? Да. Удаляем лишнюю смазку с резьбы и устанавливаем червяка. Устанавливаем так, чтобы вот эта вот метка совпала с меткой вот здесь вот. И тогда у нас встанет все, как было и раньше. Уф. Прям очень хорошо. Видите, что вот эта вот желтая линия совпадает с линией вот здесь вот. Верхнюю гайку с сальником устанавливаем на фиксатор резьбы, демонтируемый. Устанавливаем гайку на старое место. Вот она, прям вот. Вот так. Прям вот она нужно, прям, знаешь, тяжело прям пошла. Прям нужным моментом. Добавляем смазки в отверстие регулировочной гайки. Был приобретен новый упор рейки. Вот он. Выглядит он немножко иначе, но от этого он не стал менее оригинальным. Устанавливаем его на свое место. Устанавливаем новую пружину и новую регулировочную гайку. И затягиваем ее. Теперь по поводу вот этой регулировочной гайки. Ее необходимо затянуть до тех пор, пока у вас не пропадет люфт на самом червяке. Вот у нас здесь люфта нету, и это уже хорошо. Но гайку не нужно тянуть до победного. Ее нужно затянуть так, чтобы вал у вас ходил довольно свободно. После установки рейки на автомобиль, если вдруг на рулевом колесе появится люфт, либо будет тяжело вращаться, то эту регулировочную гайку можно будет отпустить или затянуть, в зависимости от ситуации. Люфта на новой втулке, естественно, больше нет. Берем новые рулевые тяги, новые вот эти вот отбойнички маленькие пластиковые, одеваем их на тяги, так, чтобы вот эта вот выемка смотрела в сторону рейки. Берем долговременный фиксатор резьбы и вкручиваем тягу. Кстати, у тяг CTR есть шлицы под ключ. В комплекте с рулевыми тягами идет вот такая смазка. Ее необходимо намазать вот сюда. Одели новый хомут и теперь одеваем пыльник. Купили специально новый хомут, но по своей ширине он отличается от старого оригинального, поэтому будем ставить старый. Немножко поджимаем хомут и далее берем вот такой вот специнструмент, о котором мы рассказывали в одном из наших видео про замену пыльников шрусов, и стягиваем его. С этой стороны пыльник должен крепиться плотно, так чтобы он никуда не крутился, а вот с этой стороны должен крепится пыльник так, чтобы рулевая тяга могла вращаться, когда будут делать сход-развал. Обратите на это внимание. Если с этой стороны вы зажмете другим хомутом или очень сильно зажмете чем-либо другим, и у вас не будет прокручиваться рулевая тяга в пыльнике, то у вас пыльник просто завернется. Делаем ту же самую процедуру с другой стороны. Устанавливаем рейку обратно на автомобиль. Отлично. Прям как домой. Теперь все собираем в обратной последовательности. В этом видео мы вам рассказали и показали о самой распространенной болезни рулевых рейк. Будь то ГУР, будь то ЭУР, неважно какая она. С одной стороны вы всегда можете рейку чуть-чуть подтянуть, а с другой стороны приходится менять вот эту втулку. Конечно, если у вас сама рейка будет выкрашена внутри, будут выкрашены зубья, и она вообще пробежала 1500-600, ну, тут уже извините, придется менять саму рейку в сборе. Или ремонтировать червяка, либо искать замену какую-то, ну, вы поняли. На каких-то автомобилях рейки снимаются прям вот пару-тройку болтов открутил и в бок ее выдернул, и все. Вот сидишь тут, разбираешь ее. А на некоторых автомобилях, например, на Bentley Continental, там до нее пойди сначала доберись, а потом еще пойди ее сними. Ты там в 3 погибели согнешься и, ну, может быть, через денек-два вытащишь ее. А может, и вообще мотор придется снять. Спасибо, что смотрели. Подписывайтесь на наш канал, подписывайтесь на наш второй канал про гараж. Мы там рассказываем о гараже, инструменте и многом другом. Подписывайтесь на нашу группу ВКонтакте, Инстаграм. Пока. Царь-удлинитель просто вообще. Сколько ты туда удлинителей поставил? 1, 2, 3, 4, 5 удлинителей и плюс еще вороток. Хорош, мне нравится конструкция.
Он еще болтается. Просто вообще. Что это похоже? Я не могу. Сейчас пальчик сюда так. Молодец. Раз, два, три, 4 удлинителя. Ага, еще здесь 2. А, еще там 2 осталось. И еще 2. 6 удлинителей. Нормально. Самый ржавый, самый говняный. Да, он тяжелее всех откручивался. А что ты полез? А там нет. Тихо. Я уже достал всего 4. Не видно, а то он... И не подписывайтесь на наш второй канал, потому что там очень неинтересно. Да? Так? Почему так? Не знаю. И люди такие, да, неинтересно, а может неинтересно. И пойдет смотреть будет нам назло. Назло.